Сейчас все больше и больше и больше ситуация нагнетается, все больше крови проливается, мы не знаем, что будет дальше. Верим в то, что разум возобладает, и на каком-то этапе все-таки все это поймут, что следующий шаг будет роковым для вообще человечества. Может, остановят эту гонку. Но пока что мы этого не видим. И то, что мы сегодня вот видим, мы тоже должны выводы делать. Ну, нас, конечно, спасает и дает большие гарантии нашей безопасности. Это наш стратегический союз с Российской Федерацией. Такая, когда ситуация, как сейчас, которая сложилась, тут не может быть там сидения на двух стульях. Те, которые сидят сегодня на двух стульях, они уже подвергли себя большим рискам. Свой народ, свои государства и так далее. То, что происходит сегодня на Южном Кавказе, это еще не точка, это коридор Трампа, это то, что сейчас говорят, это еще все впереди, все эти решения. Я не думаю, что так Южный Кавказ прямо куда-то улетучился или куда-то уйдет. Да, есть такая геостратегическая истина, кто владеет коммуникациями, тот владеет и регионом. Поэтому нужны коммуникации через Республику Абхазия, которые выводят Россию на Южный Кавказ, на Иран, на другие страны. Вот. И мы знаем, что сейчас обсуждается этот вопрос, мы слушали от заместителя председателя правительства Российской Федерации о том, что есть такое желание. Оно и раньше было, и мы участвовали когда-то в переговорах по поводу открытия железнодорожного сообщения через Абхазию. Мы тогда не смогли с Грузией договориться. Да, и сейчас Грузия против этого. Но еще раз повторяю, еще не вечер.